Приветики, я Ася, уже несколько дней ковыряюсь с этой комнатой. Кровать сделала, свет прикрутила, но это еще не конец. Бюджет 0 рублей, времени всего лишь пару недель. Вот с чего все начиналось и где мы сейчас. Сегодня я двигаю мебель, но сначала расчистка. Вынесла столько хлама, что можно было бы открыть секонд-хенд. Реально, столько тканей. Нашла два телефона, распродаю добро, кстати, на Авито. Коврик с гвоздями улетел за час. Видимо, тут много желающих пострадать. Понимаю. Лежанка для собак тоже пошла в коридор. Она не вписалась в мой великий художественный замысел. Простите, уважаемый механик. Теперь комната хотя бы дышит, мебель стоит не просто так, как-то даже работает. Все двигается, складывается, трансформируется. Я этим очень довольна.